Ну что, игра получилась, какие мы ожидали, очень тяжелая, в какой-то мере интересная. В какой-то мере нет, потому что несколько наших футболистов несвоенность в себе манере много ошибались почему-то в этой игре. Может складывается уже накопилась усталость. Но это такое дело. Футбол. Есть футбол, он складывается из того, что как бы тяжело ни было, надо играть, добывать очки, радовать болельщиков. За ну Скажите, удалось ли вам сегодня остановить фланги, как вы считаете, в течение Десны, которые, в принципе, опасались, наверное, больше всего? Да, мы опасались. Я думаю, нам это получилось у нас. Конечно, в конце там уже 2-3 минуты видно было, что и мы, и Дисна хотели выиграть, поэтому получились такие острые атаки туда и сюда. Ну, это, это, еще раз говорит о том, что никто не хотел уступать в этой игре. Ну и видно было, что ничья как бы вашу команду не особо сильно устраивала. Это действительно... Да я думаю, Дисну не устраивала. То есть была задача все-таки в конце матча вырывать победу вам, да? Конечно. И скажите еще о том, что вот команда пошла на аттестацию на участие в премьер-лиге, то есть ставятся какие задачи перед вашим клубом на весеннюю часть сезона? Получается, что самые высокие? Да. Как и у всех команд, наверное. Да и планировалось на вас и доме, все, вид пустые. Зараз, я не знаю, знаете ли или нет, у нас сейчас в 22 будет форум болельщиков. Это первый форум будет. Мы там объединяемся, можно так сказать, болельщиками. Будет интересно. Вопросы, наверное, там будут.